Ну что, брат, вас с Богом. Погнали. Дорога дальняя. Понеслась. Ну, с Богом. Погнали. Ребята, всем привет. Ну что, наконец-то, ребят, вырвался на дальняк, так скажем, за налимом. Март месяц, пора начинать. Шел в деревне, в общем, по реке не пошел. Шел в деревню и выскочил. Дорога, здесь прям дорога. Буранка идеальная. Сейчас встречался с парнишкой. Стоят жерлицы у него, ездил на проверку с этой деревни как раз. Ну так, нет, говорит, щучка поклевывает, ну слабенько, говорит, плохо, налим не попадается. Я с ночевочкой, ребят, взял все, палатку, печки, короче, весь боекомплект. Хочу поставить с ночевочкой, ну и хочу, помимо жерлиц, ребят, порыбачить на комбайны. Так что, такие дела. В общем, первая точка, обычно я ставлю жерлицы, не стал там ставить, смотрю, там что-то бурено, разбурено.
Ну и мотаться тоже на проверку. Лишние там 4 километра получится туда-сюда. Не стал. В общем, первая точка, ребят. Кто, наверное, узнал, это любимое место мое. Частенько здесь балдеем. Сверху ставлю палатку. Здесь такой песчаный мыс. Река Деево. 90 градусов. По весне здесь так называемый водоворот. Ну и вот здесь как затишок, ребята. Вот, первые жерлицы начнем ставить здесь. Ну и дальше больше. Все выше и выше и выше. Что-нибудь попробуем. Так что такие дела, ребятки. Все, начинаем. Ух, настроение класс. Попробуем. Поехали. Фух. Ну что, начнем. Выезжал с деревни, было -6. Днем будет -1, там что-то даже к нулю. А завтра, ребятки, будет дождь. Такие дела. Ну, помимо налима, ребят, также щука. Так что на дно ложить не буду. Как правило, на налима грузила на дно ложу. Пока непонятно, зашевелился налим, не зашевелился. Раз, два, три. Сверху он тоже берет. Ничего страшного. Живец карась. Вот здесь такой приямок и вот выход. Сейчас в миляк уйду. Посмотрим. Карасишки, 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 караси. Как обычно, на двойнички. Опа. Красота. Сегодня проведу целый день на реке. Посмотрим. Первый пошел. Готово. Есть контакт. Вот так и попрем.
Ну вот, ребят, не все так просто. Река дает опять свои сюрпризы. Первое, все четко провалилось. Линию уже пробурил. Тырк. Думал, глубины что ли нету. Шуга. Сюда сдвинулся. Шуга. Туда. Шуга. Туда. Шуга. Шуга. Короче, пятак вот этот, видать, задавило шугой. Март месяц, блин, и нифига что ли этот. До сих пор не пробило, что ли. Офигеть. Так, ладно, не знаю. Сейчас уйду за поворот и вот попробую туда дать. Блин, перспективный пятак, конечно, жалко. Ну вот тут до сих пор шуга. Пойду дальше, сейчас посмотрю. Блин, вот дела какие. Охренеть, блин. Ни хрена, ребята. Вплоть отсюда вот до туда. Все шуга, не пробивается. Черпаешь. Льдинки все выходят. Да, в этом году, конечно, так. Ну ладно. В принципе, можно здесь на углу еще туда поставить, до березы. Там, конечно, коряги всякие. Сюда, ну, 3 штучки. И перееду туда. Там попробуем на меляке. Ничего не поделать. Так, ну все. 3 дежурных, друзья. Дальше никак уже. Куда уже не уйти, там течение. В общем, ну так, дежурные пусть будут. Приезжаю. Вот этот плесик еще побурим. На курья, на удочку тут и приезжают. Пробуют рыбачить. А мне интересен, ребята, этот плес. Вот смотрю. А многие его, не знаю, вроде кто-то и даже и ставил, и бурил, что ли. Тут очень мелко здесь должно быть. И налим как раз ему наоборот надо, ребят, чем меньше, тем лучше. Ему проще там задавить малька. А там глубоко, там яма. Ну, может, щука крупная. Все же весна. Шуги нету. Это радует.
местечко. Как давно я здесь не был. Место, ребят, под комбайны. Интересная точка. Здесь я леща зимой хорошего и уездей. В общем, будем ставить комбайны. Сейчас, как правило, ищу береговой, самый крайний, чтобы была небольшая тяга, чтобы косу утащила. И все, и обычно я перекрываю, ребята, речку. Ну, не до самого берега, там свал идет жесткий. Где-то до середины. 3-4, в общем, в ряд. Ну, это как бы поисковой. Потом смотрю, по какой линии идут сработки. И потом по этой полосе, в принципе, можно доставлять или переставлять. Все понятно, весь процесс. Комбайны у меня такие. Ну, это как продольник Донка. 3 поводка на червя. Червь Дон Робена. Поехали. Ну, плюс-минус. Наверное, даже поближе. Можно начать. Ну, примерно где-то, да, вот здесь я стою. Пробуем. Чуть-чуть подыскосок. Чуть-чуть подыскосок, ребятки. Чтоб, когда вытаскиваешь, крючки не зацеплялись. Допустим, на одном рыба сидит, а на другом другой крючок может зацепиться и будет неприятно. Посмотрим, что у нас здесь, какие дела. Так. Ну, в общем, такие у меня комбайки. Всякие разные удильники. Этот, допустим, под балансир был когда-то. Я его использую под комбайн. Вот такой кивок. Жесткий, здоровый. Кстати, намного лучше, чем вот эти чупа-чупсы, ребята. Пружинчатые. Этот прям встал, так встал. Рыба есть, загнула. Так. Скользячее грузило. Также с топорком мы отмеряем косу. Вот. То бишь грузило будет упираться. Вот первый поводок. Такие мотовилки, ребята. Второй поводок. И третий получается на самом конце тоже крючок. Раньше мормышки ставил, а потом перешел на крючки. Просто использую вот дребинку 1,5 грамма. Дребинку как раз должно подхватить течение и затащить всю косу. Все отлично, ребята. Все красиво, когда у папы ксива. Так, черви присутствуют, должны присутствовать. Черви присутствуют. Вот полотенце, ребят, я не взял. Вот это да, это плохо. Потому что сейчас возиться с землей нужно будет руки вытирать. Дон Робена. В пачке 20 штук. 22. Классный червь, конечно. Ну и ценник тоже космос. Вот по одному. Раз. Первый пошел. Видите, он тащит, ребятки, нашу косу, так называемую. Много крючков делать не нужно. 3 самое оптимально. Можно даже 2. Второй. Есть. Есть. Течение подхватило. Ну и третий. Ну тут уже вся рыба, ребята. Окунь. Ясь, лещ. Налим тот же ночью на червя очень хорошо клюет. Не брезгую, так скажем. Вот. Все. Есть у нас контакт. Теперь мы, ребята, отправляем грузило на дно.
Да, глубина небольшая, ребят, я встал прям четко. Грузило на дно поставили. Все. Комбайн, ребят, наш стоит. Если где-то рядом, можно бубенчики сюда вешать. Вот. Ну, а если приезжаем, вот такой у нас загиб, значит, у нас рыбейка. Вот на это найти надо самый береговой. Дальше, ребята, соответственно, течение будет больше, больше, больше. Вот такие дела. Кайф. Кайф. Работаем. Ложу вот так в пакетике отдельном каждый. Ну, чтоб не путалось, ничего. Удобно. Потому что, блин, перепутается. Тем более зимой, сами понимаете. Процесс понятен? Понятен. Все, двигаемся. Ну что, дела идут, друзья, потихонечку. Солдатики стоят. 4 штуки поставил. У меня 7 комбайнов. Вроде было 8. Порвался вроде один. И 4 доночки. Ну, доночки это то же самое, только, грубо говоря, один крючок. Вот. Я что-то, дурак, забыл эти донки взять. Жерлица донка. Кто на канале давно уже видели мои донки. Простая жерлица. Флажок просто не поджат, чтобы малейший сдвиг, флажок вставал. И просто грузила такая же 10 грамм и лестничный поводок с крючком. Блин, я забыл что-то их взять. Ну да ладно. Все впереди, так скажем. Только-только заехали. Потому что сейчас подвигаемся именно здесь, на этой реке. Разведка на озере была у меня. Она ездила на лесную маленькую речку. На озере видели там небольшие щучки. На реке вообще в нулях мы были. Ну вот посмотрим, что кормилица даст. Конечно, плоховатенько уже стало в последнее время с рыбалкой. Посмотрим. Да вообще кайфануть охота, ребят. Я здесь все пляжи проштрудировал. На каждом пляже, ребята, ночевал, грубо говоря. Вот. Сегодня погода, тем более, клевая. Небольшой ветерочек, ну, ни снега, ничего. А вчера, ребята, снег сырой, с дождем что-то там херачило. Вообще ужас. Ночью приморозило все. Машина сегодня еле-еле. А двери открыли, короче. Вообще жесть, что творится. Так, ну 4 здесь. Посмотрим. Переезжаю на следующую точку. Сейчас по пути где-то бросим жерлицы, скорее всего. Посмотрим, в общем. Ну, где-то тут у ребят стоят еще жерлицы. Вот они приезжают. Ну, Ваня ездит, проверяет. Где-то, может, поставил. Надо смотреть. Так, вообще не спешу никуда. Все-таки налим, ребят, это ночь. Будем ездить ночью. Вот, 10 утра. Нормально, хорошо иду. Спешить некуда, в общем, говорю, кайфую. Такие дела. Ну, днем тоже может кто-то бахнуть. Конечно, там тот же ясь на комбайн. Щучка может на жерлицу бахнуть. Но все остальное, конечно, это на лещ, налим, это все-таки ночью. Вот. Ну и сейчас по дороге еду, ребят, смотрю где-то, чтобы, может, какая-то сушина на обрыве висела. Подъехать, забрать, попилить. У меня пачка брикетов есть. Ну, на НЗ я беру, знаете, мало ли, когда там уже сильно устанешь. Но бывает, что просто нет сил уже. Еще надо дрова, палатку поставить к вечеру там. Бывает, затрудняется все, вот этот процесс. Сейчас шуруповертом, конечно, проще. А так бывает, что вот зимой не успеваешь просто. Не так, чтобы затопить изначально, а уже дрова можно и с фонариком найти, заготовить. Но уже палатка, уже тепло, уже там перекусил, что-то такое. Так что по чуху, ребят, возите всегда на НЗ. Ну,
12 килограмм, ну, как бы плюс-минус, ребята, не на горбу. Потому что много раз попадали, сырые и уже усталые. А дров надо где-то ехать или в лес заезжать, сушину где-то искать. А уже все, сил нету. А так за палатки согрелся, брикетами растопился. Что-нибудь перекусил, 100 грамм маханул и полетел, короче. Так, ребят, на ливне Бровка. Привет. Тоже классное место. Частенько здесь весной по половодью стою. И здесь, ребята, самый крупный зимний налим, 4 с лишним килограмм. Был я с Серегой, с Кирова. Кстати, возможно, приедет он на весну, на весновочку. Всегда он ко мне приезжает. Все, разбуриваю жерлиц. Погнали. Ребят, я выкайка кайфово. Ну, думал, какие-то дрова есть. Но это не пойдет. Береза, да. Ладно, поехали. Старая буранка, кстати, какая-то. Блин, вот не шуруповерт, ребята, все, сдох бы нахрен уже давно. Тут нашел свал, пошел бровку вот эту мелика искать. Норм, норм, норм. Дальше мель, потом спускаюсь. Шуга, шуга,
шуга. В общем, ушел туда в берег. Точечно, ребят, надо выставлять. И это крутить руками. Сырой лед. Лед хороший. Здоровья надо до хрена. Блин, а как раньше крутили, я хрен знает. Но я помню, да, когда мы уже к вечеру просто все падали. Просто в палатку. Что-то жарили. Все, 100 грамм и все. И просто смотрю, один уже вот так сидя спит, второй, короче, этот. Потому что уставали, да. Блин, в чем проблема? Почему вот так шуги много в этот сезоне? Лед хреновый был, замерзал плохо. И как-то вот что-то... Не знаю, кто знает, ребят, пишите. Интересно самому. Шуги просто стена стоит. Присутствует течение. Почему так вот все залепило? И уже март месяц, и вот никак не моют, не вытягивает. Рыба-то, интересно, тоже как-то ползает. Ну все, ребят, не знаю. В прошлом году здесь не стоял. Вот. Посмотрим. Ну, точка перспективная. 4 года назад здесь доставали. Все, ребят, чаечек, охота чая и все. И едем в центр, туда где-то плюс-минус. Будем разбираться уже. Почему, ребят, мне и не нравится вот с ночевкой ездить? Ну, потому что целый день работаешь. Ставишь палатку. Грубо говоря, да, там какая-никакая рыбалка, и на следующий день все то же самое, всю процедуру делать. Ну, снимать снасти, палатку и так далее. Ну, ты не как-то постоянно на движухе и никакого спокойствия. Охота вот как-то вот, не знаю. Ну все, ребят, победил. 3 доночки там поставлю снизу, где первые комбайны. В то место я верю. Вот. Ну и все, в принципе. Как-то ну так. Блин, красота сегодня, вообще спокойно. Вообще песня. Снега, конечно, много. К такому времени. Нормально. Блин. Ребят, если не поймаем налима, продаю все снасти и ухожу в охоту. Шучу, конечно. Должен сопляк-то какой-то попасться. Да, просто вот почему раскидываю, ну, расстояние большое. Потому что, ребят, ну вот, грубо говоря, первый раз заезжаю. Запоздал, конечно, в этом году. Ну и непонятно. А потом уже можно будет пристреливаться. Соответственно, можно будет эту локацию где-то брать ниже, выше, уходить в русло. Ну, вот, только разведка, ребят, вот таким макаром. Это не Якутия. Хотя живем на севере, да, вроде рыбалка у нас должна быть. Она раньше была, а сейчас ее нету. Ну, чем дальше севернее, конечно, там рыбалка-то есть. Так что, кто что бы ни говорил, в Коме, ребята, в Коме есть рыбалка. И рыбалка есть очень мощная. Это Печора, мать. Ну ничего, сысол нет, тоже подкармливает. Все, поехали. Спустился, ребята, вниз, где первые комбайны, не знаю, как будто загиб. Но опять же, вот говорю, вот эти чупа-чупсы, может какая-то трава налепила, может течением так загнула. Ну, эти как будто стоят ровненько. Ну, как минимум не качает ничего. Ну, проверим. Вот эти чупа-чупсы, они вот и загибаются. Может клювал, кто, не знаю.
Сейчас что, в принципе, днем возможно. Грязище, ребятки, смотрите, время-то прошло чуть по чуть, а уже грязь. Не, клювал кто-то, ребят. Кто-то клювал. Какая-то мелочь. Хвост отгрызла. Добавим свеженького. Сейчас все проверю. А вдруг. Да что ты? Кто-то клюнул на самый низ. Побольше мяса. Мы за крупной рыбой приехали. Тут все путем, все путем. Бывает, кстати, надо проверять, ведь бывает, что загиба нету, так такового, а рыба есть, сидит. То бишь надо нянчиться все равно. Ерши могут какие-нибудь похулиганить. Соответственно, нужно проверять, как ни крути. Все, поехал. Вот так должен стоять. А у нас стоял вот так. Значит, клювал, да. Ну, клювал, кто-то объел немножко. Ну, ребята, 3 доночки еще поставил. Комбайны объедены. Мелочь какая-то. Хулиганит. Ну, в общем, еду на Курью. Наверное, там буду лагерь ставить. Посмотрим. И как раз, чтобы ни туда, ни сюда не ездить, первый жерлица у нас. И мы погнали на проверку. Я думаю, будет круто. Все, отработали. Можно перекусить что-нибудь и заниматься уже бытовухой. Лагерь, шмагер, трава и так далее. Ну что, заехал в Курью. Мы обычно здесь всегда и встаем. Здесь даже какая-то рыбалка на удочке. Ну, я смотрю, жерди валяются. Короче, сеткой кто-то стоял. И так рыбы нету. Что-то все пытаются. Ну, понятно, что деревенские что, приехали, поставили. Ладно, ребят, тут, наверное, забазируюсь. Тут накатано, во-первых, утоптано. Вот сколько следов. Вот. И здесь как бы, ну, я защищен. Здесь, тут лес. Как бы даже если ветер, ну, здесь нормально можно стоять. Вот тут сейчас натоптал уже маленько. Вот тут и поставим палаточку. Сегодня взял берега МФП-2. Вот, еще не зимовал в ней, кстати. Зимой не ночевал. И новая печка у меня, тоже берег. 15-шечка. Вот, еще не топил тоже. Так что посмотрим этот комплект в деле. Ну, это специально вот именно такой комплект. Это вот наливный такой, знаете. Вот. Потому что вот осенью, весной раной, когда выезжаешь, еще холодно, и вот нужно небольшая палатка у одного, небольшая печечка, как бы она немного места не занимает, и как бы уже с кайфом, потому что у меня есть берег большой МФП-4, но это для одного очень шикарно уже. Ну, а снегиря брать зимняя белая палатка, такое себе удовольствие, потому что, ну, это маркая тема. Так, ребят, ну что, наверное, поставим палатку. Сейчас сразу все сделаем. Пообедаем. Ну, там уже времечко подтянется. Дровишек где-нибудь съездим, посмотрим. Вот, правда, не знаю, куда ехать. В лес, что ли, заезжать. Ничего такого я не увидел.
пока катался. Есть там, конечно, остров ниже. Он весь там в баланах. Туда ехать далеко. Хотя там дрова как классные. Посмотрим, в общем. Все, ребята, теремок готов. Ну вот это уже печечка под нее прям по красоте. Засигнул полы, ребята. Тут у меня еще тамбур как бы есть. Вот так, такое крыло еще. Вот, но я его не стал делать. Буду его на ночь застегивать, как бы. Вторую дверь пока убрал. Ну и вот, ребят, смотрите, раскладушечка раз, раскладушечка два. Здесь даже вдвоем можно будет заночевать без проблем. Здесь какой-то столик, а так вот, пожалуйста, здесь спальное место, здесь стол, кушать, вещи какие-то под раскладушку. Здесь можно сидеть, кайфовать спокойно. Ну вот печушечка, кайф. Ну у меня, то бишь, на 15, и на большой, ребята, у меня есть на 35 литров. Ставенты вот эти новенькие, классные, конечно. Все по уму. Дверка, регулировка тяги. Здесь даже каминное окно есть. Вот это можно выдернуть. Вот. Интересная печурка. Вот.
Классно, классно делают. Коврик такой хороший, большой. А то у некоторых, смотрю, маленький. Вот. Здесь у меня по всей стене идет тоже ткань. Кстати, ее можно снять. У меня на Алтае она была прошита, допустим, если вот постирать. Это раз, я отлепил ее. Ну, берег молодцы. Постоянно что-то новенькое. Везде карманчики. 2 окна больших. Вон можно вешать. Курточки сушиться. Сверху, хоть и маленькая, но есть. Вот перчатки уже можно засунуть. Здесь тоже крючочки, ребята, повесить что-то. Вот. Дверь смотал. Тут москитка есть. То бишь универсальная палатка. Видите, можно летом, получается, открывать. И все отлично. Вот. Вот как-то так, ребят, будем балдеть. Все. Печурку вроде установил, но она еще не прожженная. Тут даже, видите, ребят, специальный этот уплотнитель. Еще ничего не полил я ее. Экранчики. Класс, в общем. Молодцы. Берег делают. Здесь у меня тоже металлические проставки идут. Вот. Все закрывается, если без печки можно будет закрыть, допустим, от дождя. Приток воздуха под печечку стоит. Все шикарно. Вот. Ну и летом-то я осенью ее брал. Это налимный такой вариант у меня. Так утянулся. Она, конечно, темная, такая, видите, темновато в палатке. Но вот так нормально обживаться будем. Туда вещи закину, дрова. Здесь стол поставим. Будем балдеть. Фанерку постелил. Кайф, короче. Как раз маленький столик у меня под это дело. Все чехлы в один чехол. Кстати, прикольная тема. Чтобы потом не искать на утро. А если там 2-3 ночи. Вот, пачка брикетов, пила. Кстати, спасибо подписчику в телеграм-канале. Задонатил мне на чехол под пилу. А то я с рюкзаком ходил. Спасибо огромное. Вот. Такой. Можно через плечо, можно так. Здесь кармашек тоже, блин. Здесь у меня ключ, запасная цепь. Ну, уже все, уже сейчас вот, допустим, сыро. Все вот тает. Уже ничего не намокнет. Да, вообще гермомешки вот эти, я влюбился в них. Здесь у меня кухня. Пожалуйста, все сухое. Вот этот у меня тоже. Там у меня спальник, подушка, газ, короче. Тоже вот все сухое, пожалуйста. Вот так вот, ребят, будем балдеть. Ну, а по обедам на улице сегодня классная погода. Чисто так поставил. Вот. Ну и полы они молодцы. Видите, ребят, на какой высоте делают. То бишь идет борт. Если будет таять что-то снизу, сбоку, допустим, шапка. Потому что вот у меня на Алтае, опять же, сравнение. Молния шла по низу. Все растаяло. Ночью мороз. Утром я не могу расстегнуть, короче, снять. Тоже был момент такой. Вот такие дела. Нормально. Кайф. Тормозок здесь. Здесь у нас все. Распаковка. Чем будем, ребят, обедать? Что-то будем обедать. Так, что у нас тут есть? Есть, ребят, пельмени. Уху, им хана. Им хана. Кстати, лайфхак, ребята. Пицца из пельменей. Вот, допустим, вот такая тема у вас получилась. Берем эту основу. Берем ну, поднос, там, я не знаю, там для запекания. Раскатываем вот это тесто с мясом. Сверху кидаем какую-нибудь колбасу, огурчики.
мазика или там кетчупа, сырка и в духовку, ребята. И у вас пицца получается. Короче, блин, ну тут все, вон, хана. Можно, конечно, так пожарить, ну, не видать. Ну, досыпь, понятно, всегда на такие вещи. К чаю, выпечка, ну, такие вот сладенькие я люблю. Орешки бывает охота погрызть. Шоколадки. Бывает тоже сладкая охота. Вот, ну, да и вот так вообще энергию дает. Так. Хлеб. Нож присутствует. Колбаса. Сосиски. Ну, сок попить. Масло. Здесь, ребята, фарш. Котлету будем делать. Короче, с пельменями я пролетел. Пролетел с пельменями. Ну, будем, значит, перекусывать колбасой. Ну, у меня еще вот такие штуки сюда, ребят, с собой вожу. Вот эта горячая кружка. Вообще тема классная. Суп-пюре, типа вот такого, знаете. Это макачина, не макачина. Вкусное кофе. Чаечек. Сюда такого. Там валяется у меня снизу. Там на дне у меня кофе 3 в одном. Вот опять кружка вот эта. Каша вот такая быстрого, ребят. Зима есть зима. Ладно. Перекусим сосисочки, ребят. И, наверное... у меня тут лук еще есть. Мало ли что приготовить. Там рыбу, если поймаем, там можно уху просто похлебочку сделать. Ну, лучок всегда приветствуется. Бутылочка есть. Кстати, можно накатить. Настроение что-то прям сегодня вышка. Еды особо нету. Короче, такие приколюхи. Вот на пельмени надеялся. Ну да, тепло. Растаяли. О, сейчас бутик сделаем с сосиской, ребят. И будет огонь. Погода, ребят, прелесть просто. Вообще кайф. Да и ночь сегодня будет теплая, по идее. У меня пачка брикетов. Мне-то особо там, в принципе-то, что. Но вечером будем затопить уже, да. Котлеты пожарим там. Сделаю котлеты. Там такой серьезный фарш на самом деле. Рыбку охота пожарить. Как бы я с этим расчетом-то особо-то много ничего не брал. Вот так вот как-то по-спартански. Макароны там были еще, я выложил что-то, думаю, что-то куда-то много беру. Хватит. Рыбки поймать и вот поджарить. Вот это бы было вечер, да. Вкуснятина. А так вот пельмени, ну блин. Ладно. Ну, в принципе, было понимание, что им будет хана. Выезжал, было -6, сейчас +1. Как-то так. Ну что, братва, давайте будем за выезд, за налима. Может, порадует. Может, порадует. Но это не точно. Сейчас что, перекушу быстренько, да. Съездим, произведем проверку, прокатимся. Вот. Потом приедем дровишек. Туда-сюда. Ну, еще надо раза 3 до сумерек надо скататься. Комбайны надо смотреть. И потом 3 выезда, наверное, в ночь сделаю. Часиков там 8, часиков 10, часиков 12. Ну, вот самый пик такой, выход на Лима. Ну а потом уже как повезет.
Ваше здоровье. Как теща под лед. Горячее бы пободрее было. Нормально.